Ну что, любимый мой расклад стучит, грючит, на порог ступает, дверь открывает. Что было, что будет, чем дело кончится. Такой немножко очень такой развернутый расклад. Вот. Давайте посмотрим, что вам стучит. Стучит, стучит успех по работе, стучат деньги, богатство и стучат разговоры по работе. То есть вы что-то будете решать, потому что решение будет, ну, как бы стучаться к вам, чтобы вы решили материальный уровень. Вот это стучит вам. Так, это грючит вас, то есть это что вам на нервы капает? На нервы капают вам деньги, и на нервы вам капает много разговоров об этих деньгах. Да, то есть вы еще их не получили якобы, а про них столько разговоров, поэтому это на вас что? Ну, влияет как-то не так, да? Стучит, крючит, вот. На порог вступает, ожидание, ожидание дальней поездки, вот, по работе. То есть у вас будет командировочка, стучит, крючит, на порог вступает, дверь вам открывает, прям дверь открывает. Человек, влюбленный в вас, осторожненько так, понимаете, дверь открывается, оглядывает, чтобы вы его не пнули. Подарков не так много, но он у вас, понимаете, стучит, кричит на порог, дверь открывает. Вот. Что было у вас, милые мои, было любовь, семейное счастье у вас было. И был уход, расставание у вас было. Расставание с этим человеком, да, который придет, видимо, будет просить прощения, а вы будете говорить, иди, куда шел, туда дальше. А сами вроде без него тоже жить не можете. Вот, и поэтому переживания какие-то, и вы уходите, да, от этой своей же любви, потому что вы никак не можете что-то простить. Стучит, кричит на порог, ступать, дверь открывать. Что было? Угу. Что может быть с вами, милые мои? Работа. Работа у вас, работа не кончается, никогда не кончается работа. Еще один какой-то мужчина, который появляется в вашей жизни, военный какой-то, понимаете, или в отставке, вот такой вот появляется, да, чем дело кончится, да. И то есть вы будете на работу ходить, и вот он будет, да, оббивать ваш порог для того, чтобы вы вышли на свидание. И получается, что и дело кончится вашим, да, вот этом представлении гадания, дело кончится стабильностью. Стабильностью в деньгах, стабильностью в отношениях. Вы наладите отношения с мужчинами все-таки, потому что у вас есть тенденция к налаживанию отношений. Вы коммуникабельная такая, хорошенькая и все. А высшие силы что говорят? Высшие силы говорят, вы уже натерпелись чего-то. Вам дают бешеную любовь, такой, знаете, ворвавшуюся в вашу жизнь. Вот такой расклад. Высшие силы вас любят и дадут денег. Да? Дадут денег, чтобы у вас была стабильность, чтобы у вас был оборот и чтобы вы были счастливы. Высшие силы о вас заботятся.